Пацаны, всем привет, жгу мини-костер помещения. Это наша база, если что, пацаны. Вот, чуть-чуть подожгу. Вот, короче, это база Никиты, это. Блин, ну сейчас, подожди, смотри. Все, видите, рожок. Изи. Вот же, мы тут уже жгли когда-то. Я тут еще уборку сегодня провел. Вот, песок весь сюда его положил. И тоже для тушения. А костер так работа. Я прикрываюсь. Короче, тут. Это пак, чтобы сюда перемещать это. Ой, люди, конечно, могут идти. Такой самиград. Там взрослый пацан, сейчас надо быстро справиться, чтобы они меня не спалили, что тут с костром. Надо прятаться, сейчас лицо разрядится. Там немало дыма идет. Ну тут немало дыма, вот. Сейчас они пока пройдут, а я пока кайфую. Все, они прошли. Короче, вот такой мини-костерчик. Жгу я. Вот. Этот место есть. Ну что, вот. Мини-костерчик. Сначала я, короче, подожег много картончиков, потом уже сам. А потом я все-таки догадался, что костер развести легко. Я положил картон, потом сверху на него досочки, и вот что случилось. Они подожглись. Короче, вот так. Чуть пламя заканчивается, сейчас подстрою все. Пламя заканчивается. Нет, не уходи, позже пламя. Нет. Так, где тут моя фигня? Так, сейчас. Так, все подожжу. Это база Никиты, просто тут костер жёг. Жгу. Все равно маленький. Ничего не сделаю. Короче, сейчас я буду чекнуть. Я еще сегодня поставил вторую арматуру. Вот она. Вторая арматура. А вот я нахожусь в магазине нашем. Короче, и вот. Короче, я тут нахожусь. Другой на 7 этаже. Вот тут нахожу я. Это первый этаж. Вот там где тетя. И вот и тут я. Вот. У нас тут база Никиты. Под этой хуйней. Короче, здесь дохера чё? Есть. Здесь костер есть. Здесь надо подкидывать чуть-чуть палочки. Тут я еще построил, арматуру. Вот, если что, я улучшил арматуру чуть-чуть. Но сегодня мощный ветер, вообще пиздец. Угли, конечно, будут сегодня у меня. Угли, конечно. Так. Еще подкинешь кострю. Так. Так, стой. Так, все. Еще раз буду использовать. От такого дыма мне аж плакать. Бля. Там Мэри сидела на все. Стойте, блядь. Чтите. Вон.
сука. Сейчас. Вон, бля. Что они там на качелях сейчас? Я знаю, но плохо качество. Вон они сидят. Плохое качество. Они могут там... Видите, слышите, они там орут. Короче. Это моя одного одноклассница с его... Как там, с его... Как там? Ну, не хз. Кто... Блядь. Потух. Короче, получится сегодня, короче, получится. 5 минут идет запись. Скоро уже закончится. Когда запись заканчивается, я ухожу. Это вот. А, бля, опять потух, стойте. Вот так. Не мама, наверное, потом после этого наваляет. Угли есть? Что это костер? Он мини, поэтому не будет. Зажигать с помощью этого зажигалки моего брата. Нет, мама его дала, я зажигалку этого дала. Моего брата. О, уголь валяется. Я сегодня еще... Сейчас до вот это уйду жестко. И потом скажу, короче. Так, короче, смотрите. Еще сегодня я сначала тогда вышел, пошел к базе, разжег костер из картона. А потом я еще раз пришел и зажег этот костер. Ну вот так. Бля, я снес. Бля, пойдется это снова. Сейчас я. Да. Пацаны, я наконец-то смог. Вот, тут, конечно, чуть-чуть они горят. Но все-таки смог опять это все сделать. Мне пришлось, конечно, чуть-чуть постараться с этим картончиком. Конечно, появилась одна балка, перемещалка. Вот. Если честно, вот так выглядит костер. Он совсем не вреден для людей. Ну, максимум он вреден соседям, которые вон там находятся. Они чувствуют запах гари. Ну, короче, сейчас запись заканчивается. И, ребятки, всем пока!